Всем привет, меня зовут Кристина, и сегодня у меня на распаковке новая куколка. Это вот такая куколка Мишка. Сейчас мы ее откроем и посмотрим. Это куколка Мишка со своими друзьями-медвежатами, также с корзиночкой для пикника. Тут все необходимое для пикника. Сейчас мне придется разрезать эту красивую коробочку, но зато мы все достанем и посмотрим. В этой коллекции всего 10 кукол. Все они играют роль какой-то птички или зверька. У меня в коллекции есть уже одна куколка, это вот такая. И еще я очень хочу вот такую куколку, вот такую куколку и вот такую куколку. У всех куколок есть питомцы. И все они тоже очень красивые. Мама мне помогла разрезать эту коробку, и сейчас я буду это все открывать. Ну, вот такая куколка, мишки и корзиночка для пикника. Так, сейчас мама мне поможет все это отрезать. Вот вся компания на свободе. Давайте их рассмотрим. Начнем с куколки. У куколки вот такая кофточка, которая, если снять юбочку, переходит в купальник. Меховая накидочка. Удобные ботиночки для пикника. Юбочка вот такая. И вот такие длинные коричневые шикарные волосы. И также ушки на макушке. И вот такая, как бы скажем, повязочка. Такая куколка. На лице куколки сделан грим в виде мишки. И очень симпатичная девочка. Для сравнения я вам покажу вот такую куколку, которая была у меня в предыдущем видео, куколка-зайчик. И у нее грим зайчика. У этой куколки грим зайчика и ушки, как у зайчика. Давайте теперь рассмотрим питомцев Мишки. Первый питомец — это вот такой мальчик-мишка. Он бежевого цвета, сам, с голубыми глазками, черным носиком. Также у него здесь белая грудка, наверное. И вот такие розовые подушечки на лапках. Также вот такие ушки. И повязочка синенькая. Второй мишка коричневого цвета с пушистым хохолком. Я думаю, что это девочка, потому что у него розовый платочек у нее. Также бежевенькая пузика. Тоже голубые глазки, черный носик. И на лице такие как бы белая пудра. Сзади у мишки вот такой крючочек. Я сначала думала, зачем мишке сделали крючочек. Но потом поняла, то, что мишку можно прицеплять к корзинке. Наверное, потому что этот мишка маленький, поэтому его прицепляют к корзинке, чтобы он не убежал. А теперь давайте приготовим все для пикника. Посмотрим, что в нашей волшебной корзиночке. Такую корзиночку. Так, тут скатерть, хлебушек, сок и какой-то варенье. Итак, в волшебной корзиночке для пикника у наших друзей был батон хлеба, сок с трубочками и, конечно же, мед. Они же мишки, они любят мед. Мне очень понравились куколки этой серии. И не пропустите следующее видео, где я буду открывать вот такую куколку-лисичку. Всем пока! С вами была Кристина
И не пропустите следующее видео, где я буду открывать куклу-лисичку.